Всем привет и добро пожаловать на мой канал! Сегодня в этом видео вы увидите, как я украшаю камин к Новому году и делаю игрушки своими руками на елку. Кому интересно, оставайтесь со мной. Эту елочку я делала еще в том году. Тщательно упаковывала ее на хранение, а в этом году мне осталось достать ее, расправить все веточки, подправить гирлянду, и все готово. Этот уголочек камина хочу еще дополнить деревянной композицией, такой мини-улочкой, зайками. Захотелось такой детской сказки. Добавляю белых веточек на елку, хочется придать ей более такой заснеженный вид, и приступаю к ветке на камине. Я до последнего момента не понимала, как и чем я буду украшать, но знала точно, что никаких шаров у меня в каминной зоне не будет. Не решив, чем украшать ветку на камине, я переключилась на новогодний венок. И когда мне попался олень в руки, который я прикрепила в середину венка, у меня родилась идея украсить ветку деревянными игрушками. На камин, как мне кажется, ветка, елка, венок должны быть украшены в одном стиле. Поэтому я в венок добавляю ягодки и веточки эвкалипта, такие же, как у меня на елке и на ветке. Вот мои деревянные игрушечки. Некоторые были куплены в прошлом и позапрошлом году, а некоторые в этом. Тот, кто меня смотрит давно, знает, что новогодних игрушек у меня много, разных времен, на любой вкус и цвет. Но я, как сорока, не могу пройти мимо, и каждый год покупаю себе что-то новенькое. А сейчас я сделаю игрушки своими руками. Раз уж решила никаких шаров, значит никаких шаров. Сделай сам. Такую коллекцию картинок я увидела у одного блогера. Мне понравилась задумка, и я решила повторить. Очень красиво получилось, мне очень понравилось. Когда я делала, я получила громадное удовольствие. Чтобы украсить каминную зону, мне дня не хватает. У меня уходит дня 2 и даже 3. Пока его вымою, приготовлю к украшению,
пока все, что нужно и не нужно новогоднее, достану. Потом думаю, с чего начать, так и пролетают дни и ночи. А когда то самое вдохновение накрывает, остановиться нет сил. Потом меня несет в детские комнаты, в баню, ну, в общем, везде у меня Новый год. Смотрите, какая красота! Мне нравится. А вам видео понравилось? Если не трудно, поставьте пальчик вверх и напишите комментарии. Я с удовольствием вам отвечу. Всех поздравляю с Новым годом, желаю счастья, здоровья и верить в чудеса. А теперь давайте посмотрим на эту сказку, сделанную моими руками.